Здравствуйте. Воскресенье, или точнее, может, с воскресенья на понедельник завершился второй этап президентского кубка. Ну, я поздравляю Ивана Антоненко с первым местом. Ну, естественно, призеров. Ну, это, как я уже говорил, отборочные соревнования, то есть будет три этапа, и в дальнейшем потом будут уже разыгрываться места, как я понял, по Олимпийке. Александр Шварцман, кстати, принимал участие, он занял второе место, то есть дополнительно тоже интерес привнесло. И что я хочу сказать по этому турниру, то есть, посмотрел я партии, и, естественно, если что-то будет интересное, и, конечно, в творческом, то есть, интересует творчество, давайте так выражусь в большей степени. То есть, если что-то будет интересное, на мой взгляд, то я вам, естественно, покажу. А покуда я вам буду показывать то, что я вам обещал заранее. То есть, это очень интересный очень турнир, как я уже говорил, в 1960 году международный турнир был в Киеве. И вот партия с Куперманом, с Сергеем Маншиным. Но вот я хочу сказать, вот до этого момента, может, она и не сильно партия интересная была, хотя я вам сейчас покажу всю партию. Но вот достаточно так вот характеризует, наверное, даже стиль советских игроков, я бы сказал, вот того времени. Очень сильный Миттельшпиль, то есть, который пришел к нам практически с русских шашек. Почему к нам? Потому что я считаю, что этот стиль даже где-то все-таки, да, наверное, в Советском Союзе он сохранялся. Очень, то есть, даже может полностью сохранялся. Почему? Потому что начинали мы все-таки все практически с русских шашек играть. Сейчас уже там нюансы кое-какие есть, я неоднократно говорю, кто начинают, во-первых, есть даже начинают со стоклеточных шашек заниматься, то есть есть такие моменты, то есть чуть-чуть, может, какие-то основы положили в русские шашки, заложили, и потом со стоклеток. Есть масса сейчас масса вариантов, и я уже говорил, там масса сейчас нюансов, все-таки эти компьютеры тут совершенно другое сейчас обучение, конечно, пошло. Но вот здесь все-таки было яркие вот это представители, я считаю, что Куперман вот один из ярких представителей именно сочетание вот этой вот школы, советской школы русских шашек, вот, которая потом накладывалась именно на стоклетки, такой перенос, я бы сказал, был где-то положительный, но здесь основном у Купермана, вот когда смотришь партию, я бы сказал, положительно. Естественно, он там, тоже великий чемпион, я считаю. То есть он много раз был чемпионом мира. Того же Вячеслава Щеголева, то есть я считаю, что с русских шашек очень много есть, то есть моментов, которые вот именно дали положительный перенос. И давайте тогда вот с этой позиции чуть-чуть начнем. Я посмотрю вот мимоходом вот эту позицию, можно сказать, или как это анонс сделаю. Это правильно, неправильно будет говорить так. Вот здесь вот я считаю, что игра, это 46-й ход, основная игра, наверное, здесь началась. 33-12, и вот здесь вот в этой позиции он победил Сергея Маншина. Сергей Сергеевич Маншин, давайте так, лучше буду говорить. Сергей Сергеевич Маншин — это тренер Александра Георгиева был, и Александр Дыгман. То есть, я считаю тоже, что, наверное, все-таки это величайший тренер у нас здесь в шашках, потому что результат такой очень сложно будет кому-то повторить, если когда-то еще повторится даже. Так, давайте 31-27, 17-21, начнем вот такой вот дебют. Есть какое-то, видите, 33-28, почему не 41-37, я уже неоднократно говорил. То есть здесь какое-то все-таки есть давление на этот фланг, то есть и при помощи комбинационных мотивов.
Поэтому идет вот этот ход не используется. Есть, конечно, определенные проблемы здесь. 33-28 именно выводит вот эту шашку. Кстати, Сибранс вот так вот постоянно выводил позже, но в более поздних вот партиях. То есть 33-28-19. Почему вот выводит эту шашку? Потому что все-таки надо здесь развиваться и вот развитие. Но у Сейбранса там чуть-чуть по-другому, хотя можно что-то общее, наверное, все-таки что-то общее находится. 44, 35-30, ну вот Куперман интересно играет. То есть, видите, сочетание русских со стоклетками. То есть активизирует он эту шашку. То есть на этот ход будет постановка. И уже здесь интересная игра была бы, конечно. Может здесь, кстати, 14-19, я не знаю, вот этот вот вариант. Но 14-19, я думаю, что не ходит, потому что все-таки не отбив бы был, а вот именно здесь, я думаю, вот Куперман так бы играл, в конце концов, когда уже нужно было менять, поменял бы, то есть максимально выдержал бы вот эту группировку, то есть держал бы вот эту группировку, потом бы менял и играл бы вот тоже вокруг этих шашек. Но вот сейчас вы посмотрите, так достаточно тонко все игра идет, конечно. 41, 21, 26, 34, 30, ну и на 10. Ну вот будет вокруг этой шашки, покуда вокруг этой шашки 23 играть. Ну и самое интересное, что вот по ходу партии вы увидите, что не будет вот давления на этот фланг, потому что вот сейчас мне кажется, что давление могло быть, конечно, на этот фланг. 12-17, 17-22 и так далее. Ну, знаете, может вот 10-14, может Маншин как раз-то и не прав. Я думаю, что может 12-17 и надо было как-нибудь 12-17 и атаковать. Вот этот вот вариант. И именно пытаться поатаковать шашку. Я, честно говоря, вот здесь я так глубоко не смотрел, честно скажу, вот дебют здесь. Но мне кажется, все-таки ошибочно он здесь пошел. 44-40, то есть он дает свободно играть, хотя надо было, я думаю, атаковать. Еще раз повторюсь. Ну вот сейчас на 30 он уже разменивает эту шашку. То есть здесь уже практически ничего не угрожает. 10. Ну здесь тоже будет вот сочетание, то есть черный это такое вот сочетание, можно сказать, игры стоклеточной тоже с русскими. Я думаю, где-то вот тоже дает знать этот вот перенос как раз с русских на стоклеток. На стоклетки, точнее сказать, игра. То есть, видите, что-то типа классики. Черные пытаются здесь построить. Ну, уже, видите, тоже вариант такой, что темпов, в принципе, они, то есть, потеряли много темпов. То есть, пытаются что-то построить типа классики. Ну, вот черные так достаточно, белые интересно достаточно строится. Видите, подходят, не спешат ни классику ставить, ни здесь что-то делать, покуда не спешат. То есть, собираются. Ну, вообще вот эта партия такая вот, ну, можно сказать, классическая. То есть, и в конце концов, вот вроде бы здесь ничего нету, но уже есть определенная, я бы сказал, может точнее сказать, ничего супер нету тут. Но есть определенные слабости, уже вот видите, держат вот эти две шашки, то есть уже большой плюс. И здесь тоже на фланге есть игра определенная, поэтому, ну, естественно, здесь этот даже ход не смотрится, классика как-то здесь вот это не смотрится, мало того, что здесь еще и комбинация есть. То есть классика не смотрится, потому что вот эта шашка зависает, и классика, она в принципе не нужна, потому что вот эти вот шашки покуда зафиксированы. 35-30, 1-7. Ну вот, меняет потихонечку, 9-14.
Здесь дело в том, что если куда-то уже сюда какие-то вот начинать вот эти варианты играть, покуда этих вариантов как раз то, наверное, и не будет, потому что есть вот в данном случае есть вот эта идея, покуда она спасает белых. То есть спасает от чего? Спасает от разменов, я бы сказал. Вот это будет более точно здесь. Если куда-нибудь, наверное, 9-14, то здесь такой момент тоже, то есть 12-17 уже не походишь. Ну вот такая вот игра идет. Она позиционная, вот она сочетает, я говорю, что русские шашки, она сочетается с стуклетками как раз то очень сильно. Ну вот я не знаю, здесь момент такой, я вот, честно говоря, думаю, что может лучше здесь поменяться уже было. То есть здесь хотят поменяться, если куда-то сюда, то поменялись, и здесь я думаю проще бы было с ничьей. Ну вот играют, черные все-таки продолжают вот эту игру. 18-23. Вот видите, тоже такие ходы, покуда занимает это поле, то есть при случае думают, может войти в классику. Но вот 43-39 опять никуда не спешат, 8. Ну, я бы сказал, даже вот эту партию надо показывать, то есть показывать на тренировках, чтобы даже можно ее где-то и выучить, то есть много очень полезного. Вот, видите, смотрите, сохраняет он, вот до конца сохраняет вот эту шашку, которая держит 16-26, и потихоньку здесь тоже вот идет контроль над этим флангом, то есть не дает он тут свою игру получить черным. 13, 19, 47. Но вот здесь вот может быть 14-20. Ну, видите, 14-20, конечно, ход. Ну, неохота его сделать, честно говоря. В практической игре, видите, лишается коронки совершенно. Допустим, вот какие-то есть 27, хотя есть здесь и 4-30 тоже ход. Если 27, ну давайте вот посмотрим некоторые моменты. Но вот если играть эту позицию чисто в практическом отношении, очень сложно, то есть играть вот такую позицию. И вот здесь вроде бы вот здесь вот в этой позиции может что-то какой-то вариант есть другой, но в практическом отношении вот эта вот ничейная позиция именно 9-14 тоже не все так просто увидеть, я честно скажу. Вот эти вот идеи, то есть и основная идея, конечно, 37-32, вот нельзя ходить сюда и так далее. Вот это ничья будет. Ну вот 15-20 пошел, ну 15-20 логичный ход, очень логичный. Кстати, здесь не знаю, позиция может еще не проиграна у черных, но позиция очень плохая. Вот почему я, собственно говоря, смотрю эту позицию. Вот именно из-за этих вот идей, всех вот, которые сейчас будут в партии, которые есть в партии, то есть как надо именно партия показывает, как надо разыгрывать практически эти позиции. 38-33. Ну что я хочу сказать, что, наверное, сейчас бы, конечно, вот пошли вот в эту позицию, если кто-то играл сейчас вот больше современников, но, в принципе, получается, позиция сводится тому, что было в партии. 38, 38, ну вот 18-22. Я, честно говоря, не знаю. Здесь варианты есть. И вариантов много. Можно вот этот вот вариант играть, конечно. Не знаю, к чему он приведет здесь. Ну вот что-то около, вот здесь 13-19 я вам хотел показать. 13-19 интересный очень ход. То есть получается, видите, вот это вот жертва временная и отбивается. Ну здесь вот вроде бы ничейная позиция. То есть здесь возможно и вот этот вот вариант достаточно интересный. Тоже фиксация. Допустим, так, и 35, да, есть 35, кстати, есть и такой ход. Тут,
конечно, позиция с преимуществом у белых, и здесь не так-то просто ее будет отбить, я честно скажу. То есть, особенно вот с учетом того, что это 40 уже какой-то, вот это 50-й ход, да, уже вот 50-й здесь ход, 51-й, 51-й, 52-й. То есть, все так непросто. Плюс есть, как я уже говорил, здесь 35 тоже ход есть. Может, следующим ходом каким-то 35. То есть, ну, вариантов много. Есть еще, кстати, варианты с 32-28. Вот во многих книгах, кстати, рассматривают вот эти варианты в этих позициях. Именно оставить эти шашки не удел и то есть играть на этом фланге. Но позиция, конечно, очень хорошая здесь. 35-30 и вот 18-22 было. То есть, если 20-25, сразу 29, видите, выигрывает ход. И на 20-24 просто 33-28. То есть, ходов нету у черных, видите. Тоже такая симпатичная позиция. Ну вот 18-22 и 30-24, 16. То есть, хочет разменяться, оставляем покуда вот эту шашку без размена, оставляем, вот 21. Ну, вот здесь мне кажется, что все-таки, конечно, уже тяжело здесь что-то найти. Может, что-то здесь компьютерски найдет какую-то ничью, но позиция очень плохая, конечно. Вот таким образом белые выиграли. Итак, это победа с Куперманом, над Сергеем Маншиным. Международный турнир Киев 1960 года. Итак, до новых встреч.